Меня нельзя спрашивать про зиму, потому что я терпеть не могу зиму. Я люблю лето, а зимой холодно, рот мерзнет, нос мерзнет, сопли текут. В общем, как только первый снег выпадает, неважно, в сентябре или в октябре, я сразу начинаю ждать лета, конца весны. Вот. Зиму не люблю, холод не люблю, ветер не люблю, снег не люблю, и даже Новый год вообще эту ситуацию не спасает. Даже сейчас говорю, рот замерз, поэтому все.